Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я хочу вам показать и рассказать, как при помощи вот этого простого музыкального инструмента можно играть и свистеть, как раньше наши дедушки, прадедушки играли на березовой бересте. Сейчас мы заменили это простым целлофаном. И для начала попробуем, просто берем целлофан, прижимаем к верхней губе, как идет, и начинаем вдыхать в себя. Ну, посмотрите, что получается. Ну и сейчас попробуем под очень любимую подмосковные вечера. Ну, храп очень шел. В себя вдохнули. Как мы храпим ночью только с открытыми глазами. А теперь смотрите, что получается. Вот такой звук. Больше к себе. Все в себя. И прижать нужно к верхней губе. Вот смотрите. Еще раз. А теперь соединяем все вместе. Тремолочку можно сделать и чуть-чуть подергиваем целлофанчиком, и получается, смотрите, что. Да? Несложно. Еще раз. Взяли, натянули, прижали и в себя.